вернуться домой. В Ингушетии задумались о будущем. И не просто задумались. Здесь создана государственная программа по возвращению тех, кто вынужден был уехать с Кавказа в горькие годы. Мы здесь находимся, не боимся, ничего, ингуши уважают. От всех грузинам большое вам спасибо за все. Христос воскрес! Воистину воскрес! Я противник мононациональной республики. Это мононациональность, когда одна национальность. У нас сегодня была, есть и будет многонациональная республика. Я вам могу с огромным таким вот, с Божьей такой благодатью, с Божьей хорошей такой вестью сообщить, что сегодня у нас вернулось 27 русских семей. Я сегодня около 200 заявлений из Астраханской области, из Волгоградской, из Краснодарского края. Я сделаю все, чтобы эти люди вернулись назад, потому что это их родина. Здесь все святое, что связывало этих людей. Это наши люди, это наши граждане. Я буду помогать и буду вашим помощником во всех ваших начинаниях. Мне могут возразить, в республике после всех потрясений и перекосов последних лет обеспечить жильем, а главное работой, сотни возвращающихся людей, да, это ох как непросто. И все-таки. Когда возник вопрос о возвращении в родную республику, мама с папой сказали о том, что есть такая возможность, что в республике проходит программа по возвращению русскоязычного населения с предоставлением жилья. Но для этого нужно вернуться в республику, написать заявление о том, что мы желаем вернуться, и, естественно, устроиться здесь на работу и начать обычный образ жизни, который здесь ведут все люди. Работать для республики, жить для республики, воспитывать детей и так далее. Вопрос о том, желаю ли я вернуться в республику, никогда не возникал, потому что я всегда хотела вернуться на родину. Рабочий день президента Ингушетии расписан буквально по минутам. И это интервью нам удалось записать во время официальных мероприятий. Впрочем, событие для Ингушетии знаковое. В Назране начал работу возрожденный, а по сути новый завод электродвигателей. А значит, еще 400 рабочих мест. Приезжают очень много хороших специалистов, люди, которые здесь имеют столетнюю историю, люди, которые связаны с Ингушетией, и люди, которые никогда больше отсюда уезжать не будут. Вот это самое важное, потому что мы, граждане России, мы не можем быть гостями в собственном доме, понимаете? Это наша страна, это наш народ, это наша великая Россия, и мы должны понимать, что мы все, только все вместе сможем вывести вперед и решить все проблемы, которые сегодня стоят перед страной. Мы сегодня решаем проблемы людей, которые живут у нас в Ингушетии, и вот даже если брать беженцев, не потому, кто какой национальности, подход божеский, человеческий и самое главное душевный.